Когда я была маленькая, я абсолютно не хотела переезжать в Питер. Во-первых, я вообще не знала, что существует такой город, как Санкт-Петербург. Типа, в моем понимании, вся Россия это был просто город Москва и все. Потому что по новостям в основном показывали только Москву. Я такая, что другие города тоже существуют? Да, была глупенькая, мне было 8-9 лет, не обессудь. Ну так вот, я такие истерики закатывала. И тут, значит, подходит день нашего улета. И вся наша семья, которая нас провожала, решили подлить масло в огонь. Мы, значит, едем в машине в аэропорт. Я сижу, рыдаю. За машиной едет мой дедушка. И он такой: нет, так дело не пойдет. Останавливает машину. Моя мама ехала в другой машине за нами. И та машина тоже остановилась, следователь. Мы выходим все из машины. Дедушка берет меня на руки и такой: нет, она никуда не поедет. Он чуть ли меня не украсть, пытался, чтобы я не уезжала в Питер. А сейчас я просто благодарю все небеса за